Друзья, очень часто задают вопрос, а нужен ли нам бризер в квартире, если у нас уже установлен кондиционер. Если по-простому, в двух словах, то кондиционер ваш воздух только охлаждает, но не освежает. Благодаря бризеру у вас поступает свежий воздух с улицы, и в квартире хороший микроклимат, и вам легко дышать. Поэтому оптимальный вариант, если у вас есть в квартире и бризер, и кондиционер. Буду рад, если мой репортаж вам был полезен. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Всего доброго. До свидания.